У Слов'янську вчасно відкрилися всі виборчі дільниці. Місто входить до 47-го виборчого округу, який включає Слов'ян, Слов'янський та Олександрівський район, мешканці яких можуть проголосувати на 113 виборчих дільницях. Слідкує за правопорядком не тільки міська міліція, але й правоохоронці з інших регіонів та військові. Спостерігати за дотриманням всіх правил боєвиявлення населення вже зареєструвалися більше трьох тисяч спостерігачів. Тож запрошуємо усіх прийти проголосувати. Вибори проходять витучі. Здесь это организовано и благодаря работникам комиссии, благодаря работникам дельничных комиссий вовремя получили вчера все бюллетни, то есть три часа дня получила последняя комиссия и не только бюллетни, все весь раздаточный материал, все протоколы, ну, всю информацию, которая должна быть у них. И к вечеру они успели предварительное заседание провести, просчитать, отдохнуть, вовремя прийти на работу, и все участки открылись вовремя. Далее дивіться, як проходив виборчий процесс на дільницях у 15-й, 1 8-й 4 школах. А я, я, голосовать, я плетни, чтобы мои булетни не попали налево. Вы ожидаете от нынешних выборов? Вы знаете, благополучие и спокойствие, потому что вот эта стрельба вся, и вот это все надоело. И еще самое, ну как вам сказать, неприятное, то, что умирают мирные жители. А что нам делить, если брат с братом, извините меня, мы сколько лет жили после распада союза жили, мы не знали, что такое Запад, Юг там, еще там, Восток. А сейчас что-то делить, я не знаю. Это только надо было собраться э, тем, которые недовольны, и там решать в своем или в Раде, или где-то в правительстве, только не в мирном населении. А мы бы жили как брат с сестрой или там брат с братом. все члены комиссии в полном составе, избиратели приходят, все нормально, открытие произошло 8 часов. Какая-то надежда, что может быть что-то поменяется. И, скажем так, свой долг как гражданина выполнить, чтобы совесть была чиста. А что хотелось бы изменить в городе, в стране? Коррупцию убрать. Это то, что нашу страну привело к тем событиям, которые были. И то, что может привести еще, мне кажется, к более серьезным последствиям. Для города, ну, наверное, спокойствие и мира. Ну, я думаю, так, как было раньше, не будет. Надеюсь. придется конечно, не снимаю, ничего не там особо не говорят. И зарегистрируешься. Ага. Что-то Пока идет все спокойно, все хорошо. Люди идут, голосуют. Вначале активность была нормальная, сейчас немножко спад получился. Ну, так оно обычно всегда с утра, потом спад, потом опять. Через какое-то время появляются люди, проснутся, те, кто спал до сих пор. Единственный недостаток не только нашей комиссии, это вот напротив тоже массажир нас комбинат, нет освещения в кабинках. Это больной вопрос. И, наверное, не только у нас. должно быть у нас жить легче всем. И как-то преобразоваться наш парламент, чтобы он был демократичным, чтобы он был объединенным, чтобы он там не драки устраивал, а защищал интересы людей, которые их выбирают. Ну, главное, что мне нравится, что пальцы не занимаете. Ja këtu. Jo. Daktar.